Белое, оно же студеное, северное или спокойное море. Внутреннее море на севере европейской части России относится к Северному Ледовитому океану. В скандинавской мифологии Белое море известно под названием Гандвик, также известно как Залив Змей, из-за изогнутой береговой линии. Именно здесь находятся знаменитые Соловецкие острова, крупнейший архипелаг Беломорского бассейна. Море холодное. Даже в самую жаркую погоду вода не нагревается выше 13. Еще в Белое море впадает много рек. И если бы не соленые воды Баренцева моря, оно стало бы пресноводным. А охотники за северным сиянием чаще всего отправляются именно к Белому морю. С вами канал «Планета Земля».